3 популярных мифа о ремонте под ключ, в которые до сих пор верят клиенты, разрушаемых по фактам. Первый миф – можно делать без проекта. Можно, но как и ехать ночью по трассе без фар. Только вот ошибки, переделки, потери времени и денег почти гарантированы. Проект – это инструкция, а без инструкции даже шкаф из Икеи не всегда собирается. Второй миф – за 2 недели все сделаем. Если только речь идет о том, чтобы покрасить стены в однушке. Качественный ремонт требует времени, есть логика работ, этапы, технологии, поспешишь – переделаешь. Третий миф – черновые работы сделали, основные траты позади. Ошибочка. Самые серьезные расходы часто впереди. Чистовая отделка, комплектация, техника, мебель, и все это стоит больше, чем мешок штукатурки. Поэтому всегда нужно считать весь проект от начала и до самого последнего светильника. Ремонт – это не про мифы, это про системный подход, расчеты, опыт. Контакты в описании. Обращайтесь, расскажем честно и сделаем профессионально.